Ветер жизнь в природу вдохнул. И во все, что в природе есть, и во все, что дано любить, а всего нам, увы, не счесть, как присущи честным мужам добродетельные черты, так и в дереве, и в траве всюду музыка красоты. Я в пути, и нет у меня никаких тревог и забот. Одинока лодка моя, а разрезая волну, плывет. На стремнине среди реки то взлетит, то падает вниз. Будто вправду ветер с ладьей на единой стезе сошлись. Поднимаю кубок кругом, даль безбрежная, ширь размах. Льется песня горных стихий, отражаясь в наших сердцах. Я ушел, а ветер с ладьей продолжали спор вдалеке. Отражение облаков растворилось в бурной реке. Взгляни в лицо горе, тупа вершина, а сбоку погляди, гора остра. Пойдешь навстречу, и она все выше, пойдешь назад, и ниже та гора. О нет, гора свой облик не меняет, она одна и та же, в этом суть. А превращение от того зависит, с какого места на нее взглянуть. В дымке даль расплылась, ветер завихрил прибрежный песок. Плыли тихо, и вдруг суетливый и радостный гам, словно птичий базар. Перед нами предстал городок, и послушная лодка подплыла уже к берегам. Там гадалка в толпе нам предскажет, что в будущем ждет. Барабан черепах открыться любому готов. Догорает закат, и с рекою слился небосвод. И не слышно нигде царства чувского горестных слов. Утром отплыли, звучит барабан, там-там. Западный ветер колышет на мачте флажок. Крыша родная где-то в тумане там. Мчимся и мчимся, все шире речной поток. Русло Дзиньшуя скрылось уже из глаз. Воды Манцзяна, прозрачность и чистота. Каменный Будда глядит со скалы на нас, а за долинами ширь простор пустота. Тихий поселок, старый монах на мостках. Рыбу он удит и провожает закат. Машем руками, кивает в ответ монах. Смотрит вослед нам, а волны чань-чань журчат. Если с лодки смотреть, горы словно фигуры коней. Растянулся табун, 100 коней, 100 летящих хребтов. Впереди их ряды, то нестройны, то чуть поровней. Позади эти кони, словно рвутся на зелень лугов. Вверх смотрю на тропу, что петляет по склону, как нить. Где-то там человек, ввысь бредет, только скалы вокруг. Я рукой помахал, рот открыл, чтобы с ним говорить, а мой парус летит перелетной птицей на юг. Пели дождь и ручей всю ночь заунывную песню одну, а под утро ветер подул и, наверно, спугнул луну. Как печален, печален мир, словно осень моя тоска. Мне бы чистой воды испить из прозрачного родника. Я вокруг стены обошел, это путь в 30 ли, и увидел везде-везде краски яркие отцвели. Только заросли тростника разлились, как море кругом. Я плыву на лодке, она малым кажется лепестком. В тростнике густом рыбака еле-еле шляпа видна, да заметно из-под нее белых-белых волос копна. Я хочу поближе подплыть, поздороваться с ним, да как, только чаек зря напугал, седовласый исчез рыбак.